Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я покажу вам, как сделать вот такой вот замечательный камин в Майнкрафте. Это очень просто. Вам всего лишь нужен булыжник. Вам нужно любое дерево. В моем случае это древесина дуба. Блоки из Нижнего мира, потому что они все время гореть будут. Вам нужен кирпич сам, потому что камин из кирпича. Но если вы делаете другой камин, то можете не брать кирпич. Но вам надо взять такой блок, чтобы там были ступеньки и полублоки. Не помню, надо или нет. Сейчас надо посмотреть. Нет, полублоков не надо, но пусть. Вам еще понадобится... Сейчас я вам скажу. Ну, потом это все возьмем, это уже все декорации. Так, ставим основу. Основа у меня будет... Вы ставите вот так два блока. А вам еще зажигалка понадобится. Сейчас я вам покажу, где она. Вот. Огнево. Ставим вот так. И сзади просто выстраиваем той высоты, которая вам нужна. Выстраиваем на два блока вот больше. Чтобы типа вот эти два, и тут еще с боков выбирал. Сейчас я сделаю нужную мне высоту. Я просто сделаю огромное какое-нибудь, чтобы точно влезло. Вот так, по-моему, влезет. Теперь мы заделаем пол. Он у нас не будет гореть, если мы сделаем, знаете как? Мы можем просто... Потом я вам скажу, что сделать. Рельсы просто положите, у нас ничего не будет разгораться, но... Понятно, уже все сгорело за меня. Ставим вот кирпичи. Видите, надо все быстро делать. Можно поставить рельсы, ничего не будет гореть, но я не хочу рельсом делать, это некрасиво. Сделаем... И она не будет гореть. Ну, она не должна была гореть. Почему-то... да, конечно, подожди. И я понял, у меня-то там из решетки стоит, точно. Сейчас, ребят, я все сделаю, извиняюсь. Косяки. Можно как бы и так сделать, но мне так больше нравится, так красивее. Смотрите, у меня вот на том варианте так же сделано. Я помню, у меня там тоже вроде бы проблема с полом была. Так, ну пол потом-то делаем. Ставим вот так. А, кстати, нет, полублоки вам понадобятся. Так, я буду смотреть. А, хотя нет, вам не нужны полублоки. Поставьте. Берете, ставите тут целые блоки. Делайте нужную вам высоту камина. И в конце, когда вы сделали нужную вам высоту, и можете тут поставить полублок. Вот где полублоки нужны. Можете вот так вот сделать. Но если хотите, можете так не делать. И просто достраиваем. И сейчас я вам покажу, что еще можно сделать. Можете взять рамку и туда что-нибудь, ну, например, напихать. Я возьму сначала рамку, потом придумаю, что тут спихать. Так, ну давайте туда, например, положим красители какие-нибудь. Я туда красить. Нет, давайте положим туда что положить. Ну давайте, например, положим, что ли, туда, что покажем, типа, как сделать. У меня все есть. Огнево и камень из Нижнего мира, как сделать, чтобы бесконечно горело. Там у меня вот, в принципе, и все. И напоследок я могу вам показать целое торнадо. Это атомная бомба в Майнкрафте. Никто ее еще не видел. Модов никаких у меня нет. Это в прямом смысле атомная бомба.
Теперь нам нужно сделать так. Ну, не самый верхний. Просто я тут путаюсь в них. И сейчас это просто будет жестко, смотрите. Вы по-любому такое знаете, но я так просто под конец, что-то надо показать. Бедная корова. Вот. Смотрите, мы берем. Сейчас они когда начнут умирать. Смотрите. Торнадо. Смотрите, они спускаются. Сейчас залагает. Бабах, они разлились. Я предупреждал, что будет лагать. Если бы я сделал чуть пониже, например, вот так, то это бы потеряло весь взрыв. Но у меня лагает из-за того, что я снимаю. Если бы я не снимал, то все бы получилось. Ой, надо на уголочек же. Видите, тут так не получится, они убегут. Ну, в общем, вот я вам показал взрыв. И еще могу показать скин. А давайте, знаете, что сделаем? У меня сейчас прям такая идея появилась. Трамплин для лодки. Но как бы ведь можно да случайно вылететь? И я хочу сейчас сделать трамплин для лодки, чтобы лодка просто взяла и подлетела. А, точно, это ж кубики. Давайте тогда сделаем... Что тут? Ну, чё? Сыграть могу вам. Сейчас сыграю, смотрите. Сейчас возьмем такой блок. Возьмем такой блок и на траву поставим. Сейчас, подождите, я проверю. Это просто будет проверка. Как они вместе играют или рядом. Я знаю, что на... Тихо, сейчас я проверю. Это не музыка, я еще не играю. Ой, в конце. И да, если вы хотите, чтобы я показал, как сделать такой бильярдный столик, не то, аквариум, это, конечно, не похоже на аквариум. О, кстати, да, давайте в следующем выпуске я сделаю обзор на свой дом. Но у меня есть такой мир друзей. Там мы обычно все играем. Я сервер выставлял на нем на мультиплеере. Там куча домов, ну как, не совсем много. И вот я вам могу все эти дома показать, если успею. Если вы согласны, жмите плюсик в комментах или ставьте лайк. Ну, или я просто сам сделаю. Всем удачи и всем пока.